В России стали регистрировать случаи заболевания неизвестным вирусом, который сопровождается кровяным кашлем. Кроме того, у больных появляется слабость и высокая температура. Опрошенные вирусологи рассказали, как избежать заболевания и откуда могла появиться новая инфекция. Новый неизвестный вирус, который вызывает кашель с кровью, появился в России. Симптомы у всех заразившихся одинаковые. Заболевание начинается с обычной ломоты и слабости, однако через пару дней поднимается температура до 39 градусов. Кроме того, россияне отмечают сильнейший кашель до слез. При этом у заразившихся тесты на коронавирусную инфекцию и грипп А, Б отрицательны. В заключении больным пишут острая инфекция верхних дыхательных путей, неуточненная ОРВИ. В марте 2025 года в средствах массовой информации появились сообщения о неизвестном вирусе, который якобы вызывает кашель с кровью и высокую температуру. Однако Роспотребнадзор опроверг эту информацию, заявил, что новые вирусы или мутации в ходе эпидемиологического мониторинга зафиксированы не были, и ситуация находится под контролем. По мнению медиков, пациенты могли столкнуться с микоплазменной пневмонией. Это инфекция, которая в первые дни напоминает ОРВИ, а затем появляются осложнения, включая затяжной кашель и высокую температуру. Опасность микоплазмы заключается в том, что она легко и быстро распространяется среди людей, вызывая различные поражения дыхательных путей. Передается эта инфекция при кашле, разговоре, чихании. Трудно переносят это заболевание люди с ослабленным иммунитетом или люди, которые недавно перенесли другую болезнь. При появлении симптомов необходимо своевременно обращаться за медицинской помощью и не заниматься самолечением.